которые считают, что нет демократии. Вот давайте спорить. Владимир Вольфович, да, пожалуйста. Меня Земтка. Вот скажите, пожалуйста, какая же у нас есть демократия, если выборы губернаторов отменены, одномандатные округа упразднены, оппозиционные партии все одна за другой разрушены, все каналы теперь принадлежат государству, начиная от НТВ и Первого канала, заканчивая там какими-то мелкими каналами, даже РЕН-ТВ принадлежит другу Путина. Скажите, какая же это демократия? И когда 3 года назад выбирали президентом Дмитрия Медведева, в эфире «Эхо Москвы» вы сказали, что вы один в оппозиции, и что вам никогда ничего не дают сказать. А ровно через 2 часа в прямом эфире Второго канала вы сказали, что у нас прекрасная власть, и что Владимир Владимирович Путин самый опытный пример за всю историю. Вы можете прокомментировать? Давайте. Значит, насчет Путина, действительно, это самый опытный чиновник, потому что еще ни в одной стране... Потому что ворует лучше всех, правильно? Нет, давайте исходить из квалификации. Вы задали вопрос, слушайте ответ. Он стоит, я вам объясняю. Ведь я сравниваю его с другими, у нас было 9 премьер-министров, вы понимаете? Кириенко вообще ничего не соображал. Он вывез страну из кризиса 90-го. Кто вам это сказал? Вам сколько было лет в 90 году, девушка? Сколько? 9? 11. А мне было тогда уже 52. Он вверг страну в кризис. Никакого дефолта не должно было быть. Так коммунисты сидели в Думе, они как раз делали... И я сидел в Думе, я не коммунист. Потому что вас обманывали. Но вы сотрудничали в то время с правыми, с Гайдаром. Со всеми мы сотрудничали. И со всеми надо. Я вам объясняю, что Путин самый опытный чиновник не только в нашей стране, но и во всем мире. Почему? Он был в руководстве крупнейшего города страны, Санкт-Петербург, заммэра. Он был начальником контрольного управления в администрации президента, тоже изучал всю страну. Он был директором ФСБ. И при нем взрывались дома. И взрываться будут еще дальше, а он уже не премьер-министр. А еще только ухудшилась ситуация с терроризмом. Терроризм за его время вырос в 5 раз. Мы же с вами, вы же понимаете, я вам объясняю, что у человека есть квалификация, которая... При Ельцине было посвободнее, терроризма было поменьше. Так вот вы этого не понимаете, что все это зародилось, когда свобода. Вот я вам с чего начал сегодняшнее выступление? Что дали образование арабской молодежи, вот она вышла на улицу и свергает своих правителей. Дали образование советской молодежи, она вышла 20 лет назад и свергла бывшую правящую партию. Дали свободу, и террористы начали действовать в открытую. Но ведь та страна, которая променяла... Я говорю о противоречии. Когда власть... Нет, обязательно образованы. Я вам говорю о парадоксе политики. Что вот она говорит, что при Путине стало больше терактов. Потому что при Ельцине было много свобод. Я перевожу. Нет. А что? Потому что взрывы происходят только в закрытом обществе, не свободном обществе. Это является своеобразным ответом на ту несвободу. Тогда был Ельцин у власти. Когда взрывы гремели в городе Москве, президентом страны был Ельцин, верховный главнокомандующий. Он ушел деятелями, но часть их использовали. И новая германская власть взяла очень много специалистов из немецкого рейха. Очень много взяла. Вы просто так... наотмашь говорите, всех убрали. Где все? Они все до сих пор еще некоторые живы. Получают хорошую пенсию. Кого-то повесили в 1946 году трибунал, а все тысячи и тысячи офицеров германской армии, спецслужб, гестапо, все живы остались. И продолжали работать на Америку и на Новую Германию. Но они как бы провели ритуал осуждения тоталитарного прошлого. У нас этого ничего не было. И это и терроризм породило, и то, что к власти пришел бывший полковник КГБ Путин, это именно непроведенная иллюстрация в свое время дала знать. Вовсе не Ельцин. А почему не проводили иллюстрацию? Сейчас я вам объясню, чтобы было стыдно тех, под чьим влиянием вы находитесь. Потому что большинство демократов были агентами КГБ. Все. Понимаете? Какой был позор, когда вы бы узнали, за кого вы голосуете. Они все были агенты КГБ. Начиная с Киселева, про НТВ вы сказали. То есть, вы только что хвалили НТВ. Это НТВ привело к гибели наших солдат на Кавказе. Но это нет, это Путин привел к гибели наших солдат. НТВ вело пропаганду против нашей армии. Оно вело пропаганду. Вам уже было 15 лет. Неужели вы не видели пропаганду, когда хорошо показывали боевиков и плохо показывали наших русских солдат?
Ну, может быть, они пытались просто равномерно Девушка, размещать. вы знаете, этот вопрос можно оставить на потом. Приходите в молодежную организацию, мы пообщаемся. Я думаю, что у нас очень много людей стоит выступить. Вы многое говорите правильно, но каждый из нас пользуется отрывочной информацией. Что-то понемножку каждый из нас прав. Я вас учу сделать общую картину страны. Общую картину страны. Чтобы вас научили. Я с вами полностью согласен. У нас много недостатков в демократии. В экономике еще больше. Ну, вам так кажется. В Америке она есть. Вот сейчас Ассанжа будут судить. А судить не за что, ему приклеивают какие-то сексуальные домогательства. Это вот демократическая Америка делает. Демократическая Америка вторглась в Афганистан и оккупирует его уже 10 лет. Демократическая Америка вторглась в Ирак и оккупирует его уже 7 лет. Готовится к оккупации Ливии. Из 1945 года оккупировала уже 150 стран. И окружила нашу страну кругом военными базами. С целью уничтожения нашей страны. Как зачем? Чтобы господствовать в мире. Только с одной целью. Чтобы нас держать в страхе. Держать нас в страхе и заставлять нас, наши деньги держать в их банках, нашу нефть направлять в их. Девушка, присядьте, пожалуйста. Спасибо. Так они это сделали. Вы правильно делаете. Так эту коррупцию они придумали. Вы почитайте Далласа в 1945 году. Он обещал нам это сделать и сделал. Коррумпировать страну, высмеять патриотов, навязать фальшивые ценности, вытравить национальное русское самосознание. Это все они сделали. Это миф. Это Сталин сделал с Лениным. Что? Частично и они сделали. Вытравил культуру. Да, есть. А вы знаете этого молодого человека? Нет? Вы не вдвоем пришли вот с тем молодым человеком в очках, нет? Не важно, не важно. Вы молодец. Задавайте вопрос. Прошу вас. Девушка, вы приходите, и будем с вами спорить. Года через 2, через 3 вы сможете изменить свою точку зрения, я вам обещаю. Или мы изменим. Ради Бога. Или мы изменим. Вот давайте друг на друга влиять, потому что у нас одна цель. Мы все за демократию. Кто приходит в этот зал, никто не хочет, чтобы была насилие, диктатура. Но как это сделать? Вот арабы сейчас, давайте посмотрим арабы. Что у них получится? Вот у них будет демократия, если сейчас они изберут в сентябре, в октябре, до конца года новый демократический правительство.